Здравствуйте! Тема сегодня апельсин сладкий. Вот это апельсин сладкий. Апельсин сладкий, латинский язык, это Citrus sinensis. Апельсин относится к семейству фруктовые, подсемейство цитрусовые. Всего существует около 12 видов различных апельсинов. В природе все они имеют горький вкус. Апельсин сладкий – это искусственно выведенная культура. Огромные плантации апельсинов выращивают в Бразилии, США, Индии, Китае, Мексике, Иране и Испании. Апельсин считается гибридом мандарина и помела. Его скрестили за 2500 лет до нашей эры. Ориентировочно это произошло в Китае. Именно оттуда растение попало в Индию и Вьетнам. А из этих стран его путешествие началось в Египет, а потом в Европу и Россию. В мифах древней Греции Геракль отправился в сад Геспериды за золотистыми яблоками. Существует теория, что речь шла именно об апельсинах, а значит, на рубеже эпох эти фрукты уже были известны в Европе. Но активно в источниках о них пишут в середине XVI века, когда крестоносцы принесли на территорию не только традиции восточных стран, но и удивительные растения, которые радовали необычными вкусами и ароматами. В Россию апельсины привезли
в XVII веке из Голландии тогда для них строили в Европе теплицы. Название пошло от формулировки китайские яблоки на английском языке. Активно применяться в кулинарии они начали лишь в XIX веке, и только в XX веке столетии попали на столы обывателей, а не богатых сословий. Апельсины используют в кулинарии, в косметологии, в ландшафтном дизайне, но еще они способны помогать человеку в лечении многих болезней. Яркий фрукт поможет восстановить иммунную систему, насытить организм витаминами, улучшить самочувствие. Большое содержание клетчатки в апельсинах помогает работе желудочно-кишечного тракта. Ежедневное употребление одного апельсина уменьшает возникновение запоров, очищает кишечник от отходов жизнедеятельности, предотвращает гнилостные процессы в кишечнике. Витамин С в большом количестве положительно сказывается на работе сердца и сосудов. Его рекомендуют при анемии. Он снижает уровень холестерина, а значит подходит для профилактики инфарктов и инсультов. Врачи советуют есть апельсины при витаминозе, атеросклерозе, низкой кислотности желудка. Апельсин является антиоксидантом. Он способствует выводу из организма свободных радикалов. Это сказывается на общем самочувствии, улучшается память, появляется бодрость. В одном апельсине содержится суточная доза витамина С для взрослого человека. А значит, эти фрукты способствуют укреплению иммунитета, повышают работоспособность. В золотистом фрукте содержатся фитонциды. Они помогают при воспалениях, уменьшают нарывы и
способствуют заживлению ран. Регулярное употребление свежевыжатого сока дарит бодрость и силы даже после тяжелых заболеваний. Химический состав. Апельсин на 40 до 45% состоит из сока, остальное мякость и пленочки. 100 граммов этого продукта всего 38 калорий, но великое содержание сахара, поэтому обильное употребление запрещено при сахарном диабете. Во фрукте имеются витамины. 100 граммов съедобной части плода содержат до 60 миллиграмм витамина С, 30 миллиграмм каротина. Ноль запятая 0,7 миллиграмм витаминов B1, B2 и 0,2 миллиграмм витамина P. А еще есть калий, магний, натрий, железо и фосфор. Фармакологические свойства. О применении апельсиновых плодов в медицине до нас дошел небольшой ряд отрывчатой информации. Средневековые лекари использовали различные части плодов при заболеваниях почек, почечно-каменной болезни и при острых заболеваниях кишечника. Высоко ценились целительные свойства корок в виде настоек. Их назначали от разных лихорадов. Целебные действия приравнивали к знаменитой в то время хине. В Италии из цветков апельсина делали апельсиновую воду, которая являлась патогонным и кровоостанавливающим средством. Сам же сок был надежным лекарством от цинги и гриппа. Апельсиновый сок содержит в себе нужное количество вещества инозита для нормальной работы сердечной мышцы, нервных тканей и головного мозга. Сок со свежей мякостью
апельсина улучшает аппетит, работу кишечника, способствует выведению из организма токсических веществ и понижает гнилостные процессы, происходящие в кишечнике. В народной медицине с давних времен употребляли апельсиновый сок и в качестве средства от температуры, спиртовую настойку из кожуры при лихорадке, водный отвар кожуры использовали как кровоостанавливающее средство во время обильных менструаций и маточных кровотечений. Эфирное масло апельсина улучшает пищеварение, функции почек, желчного и мочечного пузыря, а также при воздействии на кожу обладает регенерирующим и противовоспалительным свойством. Также его используют при нерврозе, депрессии, недостатке самообладания и потребляемости в тепле. Противопоказания и побочные действия. Цитрусовые часто вызывают аллергию. Выражена она может быть покраснениями на коже, зудом, отеками, кашлем или насморком. При этих симптомах запрещено употреблять фрукты, использоваться косметикой с апельсиновым маслом и духами с цитрусовым ароматом. Во избежание аллергии не рекомендуется употребление этого фрукта во время беременности и лактации. Даже если у мамы нет реакции на этот продукт, есть вероятность, что она впоследствии будет у малыша. Нельзя есть апельсины при язве желудка и 12-перстной кишки при повышенной кислотности. Во время употребления апельсина размягчается зубная эмаль. Поэтому не рекомендуется чистить зубы сразу после еды. Ворсинки, щетки могут поцарапать поверхность зуба. Поэтому перед процедурой лучше выдержать 30 минут.
применение в народной медицине. Существуют сотни рецептов использования апельсинов в народной медицине. Фрукт помогает при простуде, воспалении, антитаминозе, авитаминозе, при острой боли, при сильных менструальных болях помогает апельсиновая настойка. Цедру одного апельсина заливают 2 стаканами кипятка, ставят на огонь и под крышкой варят 15 минут. Отвар принимают по 2 столовые ложки 4 или 5 раз в день. Свежий сок апельсина разбавляют в воде и принимают несколько раз в день при высокой температуре. Обильное питье и витамин С помогают быстрее победить простуду. Для оптимального действия 100 мл сока разбавляют 500 мл воды. При насморке или влажном кашле можно делать ингаляции с апельсиновым маслом. Надо вместо 50 мл воды добавляют 5 капель апельсинового масла и дышать над разогретой смесью. Также можно использовать аромалампу, чтобы распространить аромат в помещении. Это смягчает слизистые, улучшает самочувствие при простуде. Пищевое масло апельсина способствует похудению. Его нужно добавлять по 1 или 2 капли в чай 3 раза в день. Напиток запускает процессы жиросжигания, но важно не употреблять его перед сном, так как он бодрит. До свидания. На следующий видео.